Всем камеру включен. Ну-ка проверим. Ну да, включен. Всем привет, ребята, с вами я, Чип. И сегодня мы будем играть в Майнкрафт. Где тут моя лошадь? Наверное, там. Как вы заметили, электронный нет. Не понял, кто здесь живет. Вообще не понял. Ну да, я забыл. Здесь шахтер живет, потому что он хотел самый высокий. Вот и все. Надо уехать отсюда. Нам нужно сегодня поехать с жителями. Как вы знаете, в прошлом ролике я нашел клад изумрудный, но его как вам сказать, взорвали жители. А вот здесь жители. Что здесь? Где тут? Что ставим? Что сделаем? Да. О, жители здесь. Здорово, жители. Что происходит? О, пришел Чип. Мы сказали тебя спорить. Ну да. Чего, Петр? Что это такое? Как вы будете вот это убрать? Ну, тоже игрок, ты будешь убрать. Ладно. Я поехал. Свои делай. Мы спорили с жителями, что я... Ладно. Эй, ты чё? Не понял сейчас. Да, это долго будет. Верстак. Ну да. Что-то есть? Нормально. И здесь нет. Я сейчас понял. Что надо схватить? Меч. И лодки. Приду. И лодки. Нам нужно теперь пока. Чекай. Все. Делаем броню. Можно так. Вот эти надо убить, что ли? Ты чё? Вообще, ты чё? Нет, я сейчас... Нет! Ладно. Я поехал. По-быстрому надо. Ну, я им сейчас устрою. Только вещи... Только не надо вещи корить. Я сейчас... Лошадка стоит. Такой челлендж. Ну да. Я сейчас приду. Ламха на малые. Где мои вещи? Где мои вещи вообще? Я вообще не понял, где мои вещи вообще? Когда я
пойду домой, и когда я победил, включи камеру. Мои вещи пропали, но они мне дали какой-то непонятно на место, ну да, на место. Кирку, лестницы. Они сами это сделали. Нечестно тоже. Чтобы не упасть, так сделаем. Такое правило не сказали мне. Уже не стоит. Ну, золотые слитки. Но они мне не нужны. А здесь что такое? Ну да, мелкий опять. Будет сложно теперь. Мелкие. Если я выиграю, что мне даст? Какой-то сундук там стоит. Так прикольно надо сделать. Трое остались, ну да. Они совсем быстрые еще. Ну-ка, где мой золотой яйцо? Что было честно? Мне хана. Нет, затем я вышел. Ладно. Где я заспавнюсь? Дома, конечно, давай быстрее. Учитель, прости, у меня проблемы. Еще тебе не хватало. У меня неудачный день, как обычно. Когда буду там, буду включить камеру. Ладно, я включу камеру. Снимает камера. Есть, ну это есть. Вещи забираем. Все, что ли? Ну да, как обычно. Это жители. Ну, было сложно. Ну вот. Так надо. Вот и все, безопасность. Я очень устал говорить вот это все. Ну, вы молодцы. Оценка 10 из 9. 10 из 10. Нормально. Где моя награда? Ты умер? Ну да, 3 раза. Ты бы 4 раза умер бы, и ты бы не получил награду. Ну, сейчас получаешь награду. Ну, где моя награда? Сундуки. Сундука?
офигел, что ли? Всё, ничего нет. Еще раз. Вот этот хлам мне не нужен. Топор. Вот это тоже мне не нужен. Вот это тоже. Здесь все мне не нужно. Мне только изумруд нужно. Офигеть. А что видно? Это же самый дорогой камень края. Как вы это сделали? Стали? Ну, мы купили шахтера. Не понял. Защита нормально. Защита 3. Нет, нормально. Вот это по мне. Если его продать, как вам объяснить, ребят? Это будет, я стану миллиардером. Как я ему стану вообще? Это все мой. Наконец-то. Это мне не нужен. Это тоже. Вот это все мне нужен. Такой ролик, ребята. Я сейчас буду пойти домой и приехать опять. Потому что тут все надо забрать. Это же мой теперь. Алмазная броня. Яблоки для лошади. Это по мне. Прости. Поехали туда, домой. Ну да, это огненный меч. Или как мне? Нормально. Ой, награда тоже есть. Лошадка. Я стану миллионером теперь. Еще надо сходить к шахтеру. Зачем он это все сделал? Такой ролик получился, ребят. Подпишитесь, поставьте лайк, пожалуйста. Это самый дорогой здесь. Это... Если я ее продам, сколько будет, я сам не знаю. Совсем много будет. Ну, миллионера надо сделать. Миллионер же купит. Житель-миллионер. Ну, всем пока, ребят. Всем пока, ребята. Всем пока. Подпишитесь, поставьте лайк, пожалуйста.